начинается. Это я решил на разведку сходить, посмотреть дорогу к морю, потому что я потом планирую вернуться в отель, придумать, как оставить все ценные вещи. Кстати, у меня в отеле, в моей комнате, есть сейф, и туда вмещается ноутбук, о чем я переживал, помните. Вмещается ноутбук прям вот тютелька в тютель. Все замечательно. Надеюсь, что все будет хорошо. Пока снимаю цветочки, пальмы, послушайте, птицы поют. Сейчас вот и ставь. Вот что это надо посмотреть. Я это видел раньше на фотографиях. Смотрите, вот такие огромные стручки. Такая красота. Грозди, но они длиной примерно как с мою руку. Сами грозди. Фантастическое совершенно зрелище. Хотя сегодня погода такая, что цветочкам, как видите, очень жарко. Они все такие поникшие. Представляете, как это было выглядело после дождя. Поникшие. Красные автобусы идут к морю. Там за кокосом. Эти пальмы, я сначала думал, что они искусственные, они настолько какие-то пластиковые, столько пластика. Что не знаю, но она очень зарит плодами. Кажется, плоды не съедобны. Надеюсь. Пытаются ветрено. Но пытаюсь. Получше. Удивительная красота, сажена пальмами и цветущими кустами. Ну не то чтобы очень, но ветерок, да. Поэтому я решил это снять на видео, хотя изначально хотел сделать вот такие очень красивые цветы. Я
пока не знаю, что они. Торгово-развлекательный центр. Такой. Вот он так выглядит в Мексике. Вот эти грандиозные въездные ворота. Там вот начинаются магазины. Удочка полностью завитая каким-то ящиком непонятно. Здесь, конечно, стройка, куда деваться. Город растет. Вот он, кинотеатр. Там солнышко, там не будет видно, будет засветка. Вот так выглядит местный торгово-развлекательный комплекс. Особнячок, наверное, отель. Вот он на берегу моря уже. Карибское море, на закате, корабли. Небо такое, смотрите, там парус стоит. Все, солнышко село очень быстро. То есть я хотел заснять закат, а пока я дошел, это буквально меньше минуты от пляжа. Пока я дошел от пляжа до дорожки, уже солнце село. Там было очень красиво, такой розовый закат, в облаках, все такое, но я не успел.
Вот теперь свела вся красота, все подсвечено. Это джунгли тропические. Понравилось? Ничего, больше там. Так, вот это подсвечено. Другого ракурса. Вот он. Торгово-развлекательный центр. Вот Магниточка. Вот он тут фонтаны, к сожалению, не закрыты. И розовые цветы почти все облетели. Уже такое настроение.